Кашель – это защитный механизм, очищающий дыхательные пути от раздражителей и микробов. Его смело можно назвать полезной реакцией нашего организма, ведь он защищает трахею и бронхи от болезнетворных инфекций и инородных тел. Чаще всего кашель может свидетельствовать о простуде, но важно понимать, что сильные приступы кашля могут быть симптомами опасных процессов в организме и серьезных, а порой хронических заболеваний. В том или ином случае кашель имеет свои особенности, и именно его характер помогает поставить точный диагноз. Поэтому важно вовремя обратиться к врачу, чтобы установить причину симптома. Сухой кашель. Сухой кашель зарождается в верхних дыхательных путях. Он приходит приступами, зачастую непредсказуемыми и неуправляемыми. Процесс сопровождается лающим звуком. При этом приступы не приносят облегчения. Причиной сухого кашля может быть воспаление слизистой горла и першение. Однако затяжной кашель только сильнее раздражает слизистую, формируя порочный круг. Такой сухой кашель возникает, когда бронхи не выделяют достаточно слизи для эффективного выведения микробов из организма. При сильном и длительном сухом кашле вследствие простуды врач может посоветовать препарат, купирующий кашлевой рефлекс – Омнитус или Синекот. А для облегчения отхождения мокроты могут быть рекомендованы специальные средства, стимулирующие отхаркивание. Бронхикум, гербион, сироп корня солодки. При правильном диагнозе и лечении сухой кашель сменяется влажным. Инфекции и микробы выводятся из организма вместе с мокротой, и воспаление проходит. Влажный кашель. При влажном кашле мокрота легко выделяется из бронхов. Он зарождается в глубине грудной клетки, и после каждого откашливания больной чувствует облегчение. Процесс сопровождается клокочущими звуками и хрипами. Обычно приступ влажного кашля происходит утром после сна или при изменении положения тела. Часто влажный кашель может быть симптомом вирусной инфекции. При его лечении рекомендуется применять препараты не от кашля, а наоборот для него. Если мокрота слишком вязкая и трудно отходит, врач может назначить муколитические препараты – АЦЦ, амбробене. Они разжижают мокроту и облегчают ее выведение из легких. Так организм быстрее очищается от инфекций и идет на поправку. Ошибки при лечении кашля. Первое. Не рекомендуется пить муколитические средства при сухом кашле. Если мокроты еще нет, то такое лекарство может только навредить. Второе. Нельзя принимать препараты против кашля, если кашель влажный. Мокроту нужно выводить из организма, так как она содержит болезнетворные бактерии. Третье. Во время болезни крайне важно не забывать пить как можно больше жидкости и поддерживать оптимальную влажность в помещении. Помните, что кашель является симптомом целого ряда заболеваний. Обратитесь к врачу, чтобы подобрать правильную схему лечения. Берегите себя и будьте здоровы!